А теперь со звуком, уважаемые. Какой-то герметик привезли мне. Чудо. Жаростойкий, там 1000 с чем-то градусов вроде написано. Высыхает быстро, герметизирует, прочно. Вот так вот. Насвинячил тут, конечно, немного. Шиферну подломал, когда трубу вставлял. Но не течет. Там битумом залил, потому что вода постоянно стояла. И по чуть-чуть просачивалась все-таки. Залил битумом, загидроизолил. Здесь, значит, сделал асбест с цементом, замазал и все-таки помазал еще и битумом. Думал, будет греться оболочка. Это получается сэндвич. 150-я труба идет 270, и здесь обтрамбовал все каменной ватой. Сверху подсыпал где-то вот такой слой керамзита. Сделал такой козырек, чтобы по трубе вода не затекала в утеплитель. Козырек из советского еще бака. Были такие баки, тут ручки были, крышечка, хорошая была вещь. Толстый металл, по-моему, двоечка. Продавали в нем кузбасслак, олифу. Немножко насвинячил. Да, досочки положил, чтобы было удобно ходить. Сейчас распалю печку, пустим дымок, посмотрим, как тяга. Итак, насыпали стружки. За что может больше давать дыма, чем стружка, не знаю. Будем проверять. На выхлоп из двери. Ну вот, моя задача сделать была печь, чтобы она работала как камин, чтобы не выбивала сюда. Попробуем сделать розжиг. О. Слышно, как гудит. Что я скажу, уважаемые мои? К сожалению, эта печь как камин с таким большим топочным отверстием работать не может. Валит дым в помещение. Сейчас я вставил щитки. Попробуем с открывающейся дверкой. Оно обязательно должно пыхнуть. О, нет. Нет, не пыхнуло. Ну вот, щиток отошел, и сразу пошел дым. В общем, ребята, век живи, век учись, уже печей переварил этих. Для того, чтобы с таким большим экраном работала печь, тем более как камин с открытой дверью, трубы 150 на такой объем печи все-таки маловато. Либо надо было ставить еще один конус, допустим, на 40, потом переходить на 27, потом на 150-ю трубу, чтобы его лучше высасывало дым. Но немножко подветривает, тут еще ветер гуляет. Вот, отошел щиток, и сразу дым пошел. В общем, будет вот такой у меня всего экран небольшой. Ну что ж, пусть хоть так. Да, век живи, век учись. Что-то еще хотел сказать. По-видимому, все-таки большой приток кислорода, воздуха идет. И 150-я труба не успевает вытягивать горячий газ. Но оставить 200-ю сюда тоже небо греть. В общем, сделаем меньше топочное отверстие. Не топочное, а загрузочное отверстие. И оставим так. Так вроде бы нормально. Все, всем привет, удачи, здоровья. Забыл сказать, уважаемые, про эти две трубы. Видите, какая тяга среди них идет.
Они сквозные, идут через всю печь. Вот, даже сдувает. Пламя сдуется. Короче, вот видите, как шпарит оттуда воздух. Снизу будет брать холодный воздух, прогревать и давать уже в помещение прогретый воздух. Может быть, наращу еще их повыше к потолку. Не помню, как называется, конвекция, что ли, воздуха. Все, всем добра.